Голос Америки, Вашингтон. У микрофона священник Виктор Потапов. Начинаем еженедельный обзор религиозно-общественной жизни. Первая часть сегодняшней программы посвящена двум выдающимся христианам нашего времени – афонскому старцу Силуану и митрополиту Киевскому и Галицкому Антонию Храповицкому, основателю и первой главе Русской Православной Церкви за границей. Мы расскажем об их жизни и духовном и богословском творчестве. В 1936 году, когда я во второй раз был на Афоне, этом горном полуострове Греции, около города Салоники, месте, населенном более 1000 лет только иноками разных национальностей, в монастырях и пустыножительстве, мне пришлось беседовать о Божьем Духе с одним там русским старцем, полным христианской любви и смирения. Он посетил меня в моей келье, и я навестил его жилище у самого берега моря. Имя этого старца, монаха Свято-Пантелеймоновского русско-афонского монастыря, Силуан. Скончался Силуан на своем Афоне в конце 30-х годов. Его ученик, иеромонах Сафроний, в миру художник парижский Сергей Сахаров, издал тетради размышлений старца Силуана. Я вам сообщу сегодня некоторые из этих простых и глубоких мыслей праведного человека. Образ его, улыбающегося, стоит предо мною. Любовь свою к Богу старец Силуан выражает простым и очень трогательным понятием — скучание о Боге. «Скучает душа моя о Господи, и слезно ищу Его. Как мне Тебя не искать? Ты прежде взыскал меня и дал мне насладиться Духом Твоим святым, и душа моя возлюбила Тебя. Ты видишь, Господи, печаль мою и слезы. Если бы Ты не привлек меня своей любовью, то не искал бы я Тебя так, как ищу. Но Дух Твой дал мне познать Тебя, и радуется душа моя, что Ты мой Бог и Господь, и до слез скучаю я по Тебе». Душа старца Силуама жаждала Бога крепкого, живого, и томилась, желая во дворы Господни, как говорят псалмы 41, 83. Блаженный старец воздыхал и томился, когда благодать Божия отходила от него, и то, что он пишет, основано на опыте. Не о себе только воздыхал он, и не замыкался в своих переживаниях, когда его душа скучала о Боге. Жившая любовью, сердце старца обнимало и вмещало в себя весь мир. «Господь милостивый, — пишет он, — дай благодать Твою всем народам земли, да познают Тебя, ибо без Духа Твоего Святого не может человек познать Тебя и разуметь Твою любовь». Степенью любви человека к Богу определяется степень его молитвы. Кто любит Господа, тот всегда его помнит, и память Божья рождает молитву, говорит Силуан. Молитва дается молящемуся, как сказано в Писании, но молитва только по привычке, без сокрушения сердца греха, не угодно Господу. Многие молятся устно и любят молиться по книгам, и это хорошо. И Господь принимает молитву и милует их, но если кто молится Господу, а думает о другом, то такой молитвы не слушает Господь. Кто молится лишь по привычке, у того, говорит Силуан, нет перемены в молитве. А кто усердно молится, у того много перемен в молитве бывает. Бывает борьба с врагом, духом зла, борьба с самим собою, со страстями. И во всем надо быть мужественным. Непрестанная молитва приходит от любви и теряется за осуждение, за празднословие, невоздержание. И говорит старец Силуан, кто любит Бога, может помышлять о нем день и ночь, потому что любить Бога никакие дела не мешают.
О Господи, сподоби нас дара Духа Святого, да разумеем славу Твою, да будем жить на земле в мире любви. Да не будет ни злобы, ни войн, ни врагов, но одна любовь да царствует, и не нужны будут ни армии, ни тюрьмы, и легко будет жить всем на земле. Чтобы душа сознательно потянулась к Божьему свету и поняла, что этот свет Божий есть ее единственное благо, необходим духовный опыт. Этот опыт многообразен, и он складывается из Божьих посещений и оставлений. Господь повелевает любить Его всем сердцем, всей душой. Но как возможно любить того, кого мы никогда не видели? И как научиться этой любви? В лике Христа любовь открывается и познается по действию в душе. Опыт духовный и есть познавание действий Божьего Духа в человеке. Мы передавали беседу владыки Иоанна Шаховского. Вы слушаете «Голос Америки» из Вашингтона. Продолжаем первую часть нашей религиозной программы. Среди православных иерархов XX века совершенно исключительное место принадлежит митрополиту Киевскому и Галицкому Антонию Храповицкому, основателю и первой главе Русской Православной Церкви за границей. Он принадлежит к числу людей, непонятых и неоцененных своими современниками, но оставивших после себя исключительное богословское наследие, запечатленное в 17-томном труде, собранном и изданном в 60-х годах в Нью-Йорке его учеником и последователем, ныне покойным архиепископом Никоном Рклицким. По единодушному мнению лично знавших митрополита Антония людей, церковь была той стихией, для которой он как бы был создан Богом. Огромную эрудицию он совмещал с пафосом пасторского служения людям, и больше, чем кто-либо из его современников, он понимал те трудности, которые испытывает человек нашего века на своем пути к Евангелию и Церкви. В эпоху синодального строя русской церкви, когда сословная система не оставляла для детей духовенства другого выбора, как поступление в духовное училище и семинарии, владыка Антоний Храповицкий смог возбудить в кадрах молодого духовенства новое вдохновение и привлечь к служению церкви людей, которые, подобно ему, по рождению не принадлежали к духовной среде. При владыке Антонии расцвело так называемое ученое монашество, из которого вышли как выдающиеся иерархи, так и блестящие богословы. Митрополит Антоний Храповицкий родился 17 марта 1863 года в дворянской семье в селе Ватагино Новгородской губернии. Еще в детстве, под влиянием чтения Евангелия и рассказов о знаменитом оптинском старце Амвросии, у него созрело решение стать монахом. По окончании золотой медалью в Санкт-Петербурге гимназии молодой Храповицкий, вопреки желанию своих родителей, поступил по конкурсному экзамену в Санкт-Петербургскую духовную академию. В 1885 году, через 4 дня после окончания академии, он, к ужасу своих родителей, принял пострижение в монахи и был оставлен при академии для подготовки к профессорскому званию по кафедре философии.
Впоследствии ему была предоставлена кафедра Ветхого Завета. Ввиду его исключительных дарований, молодой монах Антоний после 5 лет педагогической службы к Санкт-Петербургской духовной академии в 27-летнем возрасте был назначен ректором Московской духовной академии. Эти годы, то есть с 1890 по 1895, были эпохальными в жизни Московской духовной академии. О том, каким он был ректором и о его отношении к студентам богословия, архимандрит Киприан Керн в своих воспоминаниях писал: Антоний, образованный и блестящий человек с убеждением и свежей верой и уверенностью в примате церкви и церковности над всем, получает всю полноту власти над старой школой с ее традициями, с ее тенями Филаретов, Делицына, Казанского, и вносит новый протестующий порыв против всякой схоластики, против рационализирующего протестантизма и латинизма старой бурсы, вносит струю новой жизни, струю возврата к святым отцам, к литургическому богословию, к церковной традиции. Зовет юношество, с доверием к нему тянувшееся, к иноческому подвигу, к научной работе над святыми отцами, над библейским текстом. Зовет это юношество отрешиться от всей этой уже приевшейся пресной и прогорклой отравы рационализма, позитивизма, добролюбовщины. Зовет искать интерес и смысл жизни в христианстве святых отцов, богослужения, монастырской жизни, в исповеди и старчестве. Принимает выгнанного за революцию и безверие семинариста и студента. Принимает широко раскрытыми отеческими объятиями, вселяет в это бунтующее и уже разочарованное сердце веру в самого себя, веру в Бога, веру в подлинность христианства. В Московской духовной академии архимандрит Антоний читал лекции по пасторскому богословию. В основе этих лекций мы находим веру и силу нравственного вдохновения и примера. По мысли владыки Антония, милующая пасторская любовь уподобляет священника Христу, и тогда нет границ для возрождающей силы пасторского служения. Для владыки Антония это была не теория, а сама жизнь. Вот что пишет архимандрит Киприан Керн об исповеди у владыки Антония. Владыка умел на деле показать и дать почувствовать всю силу и глубину его пасторской сострадательной любви, о которой он так замечательно писал и проповедовал. Чувствовалось совместное переживание греха не только грешника, но и самого духовника. Вся боль стыда о содеянном, все раскаяние, вся непоправимость происшедшего. Без морализирования, без нотаций, без брезгливого отношения к грешнику, а с чувством глубокого сострадания, желая помочь и с умением дать надежду на выздоровление, исповедовал митрополит Антоний. В его бытность ректором Московской духовной академии владыкой Антонием были произведены гениальные открытия в области догматического богословия. О некоторых из них рассказывает протоиерей Кирилл Фотий в своей богословской беседе. Богословское творчество митрополита Антония отмечено тем же нравственным акцентом, который был стержнем всей его жизни. Уже в своей ранней работе, озаглавленной «Нравственная идея Святой Троицы», митрополит Антоний пишет, что люди не могут составить совершенного единства, которого препятствует как физическое бытие человека, так и присущая каждому человеку самость. Бог же есть духовное бытие, свободное от ограниченности и соединенное совершенной любовью, и потому ничто не препятствует трем лицам Божества при сохранении их личных качеств быть слитыми в едином Боге, в котором мы различаем, но не разделяем три лица. Наиболее значительным богословским произведением митрополита Антония следует признать его учение о догмате искупления. В центре этого примирения Бога с человеком митрополит Антоний видит Гефсиманскую молитву Спасителя, в которой Христос
своей милующей и состраждущей любовью охватил весь человеческий род и все творение и открыл перед человеком возможность духовного возрождения. Критики этого учения указывали на то, что в изложении митрополита Антония гефсиманское борение застилает собою смерть Спасителя на кресте, которая в его концепции как бы умаляется и приравнивается к смерти за идею. Даже признавая справедливость такой критики, нельзя не видеть того высокого вдохновения, которое присуще богословскому творчеству митрополита Антония. Полемизируя со Львом Толстым, отрицавшим божество Иисуса Христа, владыка Антоний утверждает, что без веры в божественное достоинство Спасителя все моральное учение Евангелия повисает в воздухе и теряет свое значение. Нравственные призывы Евангелия не представляют собой чего-либо принципиально нового и ранее не бывшего. Их элементы мы находим уже в Ветхом Завете и даже во внебиблейских религиях. То подлинно новое, что несет в себе Евангелие, состоит в благой вести о том, что Слово стало плотью, что совершенный Бог стал подобным нам человеком, нашим братом по естеству и по судьбе. Только признание божественности Иисуса Христа дает нравственную силу для того, чтобы жить не по букве, а по духу Евангелия, следуя за Христом по предуказанному им пути любви и жертвы. Митрополит Антоний Храповицкий многое сделал для реформ управления русской церкви. По его мнению, церковная реформа должна была непременно начаться с восстановления патриаршества, созыва Всероссийского церковного собора для пересмотра всех сторон церковной жизни, возрождения миссионерства и переустройства духовно-учебных заведений. Однако на эту его деятельность косо смотрели синодальные чиновники во главе с обер-прокурором, которые отнюдь не желали ни восстановления патриаршества, ни церковных реформ вообще. Синод решил перевести архимандрита Антония в глубокую провинцию, назначив его ректором Казанской духовной академии. Но и здесь он проявил свои исключительные способности. За 5 лет своего ректорства церковная и научная жизнь в Казанской духовной академии поднялась на небывалую высоту. В 1900 году он был назначен епархиальным архиереем в Уфу. За 1,5 года пребывания на Уфимской кафедре молодой иерарх преобразовал епархию и почти удвоил число ее приходов. В 1902 году епископ Антоний был переведен на западную окраину России, Волынскую епархию, пост, который он занимал 12 лет. Здесь владыка Антоний быстро внес духовное и административное оживление в жизнь Волынской епархии. К этому времени деятельность владыки Антония приняла всенародный характер. По всей России он стал известен как Антоний Волынский. Он был почти постоянным членом Синода, куда его вызывали при рассмотрении особо сложных и трудных вопросов. Он был одним из главных деятелей, подготовивших учреждение в январе 1906 года предсоборного присутствия для подготовки созыва Всероссийского собора. Однако выяснилось, что если будет созван собор, то он восстановит патриаршество, против чего было правительство и монаршая власть. Поэтому собор был созван лишь после революции. Тогда, при избрании патриарха, митрополит Антоний получил наибольшее число голосов членов церковного собора. Лишь жребий сделал патриархом митрополита Тихона, а не митрополита Антония. Когда пришли к власти большевики, митрополит Антоний был вывезен за границу, где основал русскую православную церковь за границей. Об этом периоде его жизни рассказал в беседе со мной бывший управляющий делами синодальной канцелярии заграничной церкви, нынешний епископ Григорий Граббе. Митрополит Антоний оказался во главе заграничной церкви просто по воле Божьей. Во время гражданской войны в Крыму он одно время отсутствовал. Он
из Новороссийска при эвакуации против своего желания греками был вывезен на Афон. Он вообще не хотел уезжать. Но греки его заманили на миноносец тем, что сообщили ему, что Константинополь передан православным грекам, и что они хотят служить молебен. И вот когда он приехал на миноносец, то только там он узнал, что на самом деле его вывозят из России. И он жил на Афоне. В общем, его желание было вообще там остаться. Но генерал Врангель просил его приехать в Крым. И он приехал в Крым. Но вскоре после этого произошла там катастрофа, и он на корабле великий князь Александр Михайлович приехал в Константинополь. И в Константинополе 7-20 ноября 1920 года, то есть как раз тот же самый день, когда патриарх Тихон издал постановление об управлении частей русской церкви, оторванных от центра, или же на тот случай, что в России церковное управление будет лишено возможности существования, в этот же самый день было совещание на борту великого князя Александра Михайловича, на котором было постановлено устроить высшее церковное управление за границей, имея в основе то высшее церковное управление, которое существовало на юге России. Это было сделано с разрешения Константинопольской патриархии. Потом возник вопрос, а где же иметь центр? Все-таки иметь центр в Константинополе было неудобно, и стали искать, не делать ли его, может быть, в Западной Европе. Митрополит Антоний поехал в Европу. Был в Болгарии проездом, потом был в тогдашнем королевстве сербов, хорватов и словенцев. И там, по предложению патриарха Димитрия и короля Александра, было решено, что высшее церковное управление за границей будет находиться в Сремских Карловцах, недалеко от Белграда. Туда и приехал митрополит Антоний, и вслед за ним приехали другие некоторые епископы, и в 1921 году в Сремских Карловцах был первый собор заграничный с участием не только епископов, но и избранных представителей клира и мирян. Тут и было положено основание для управления всеми церквами русскими в разных странах, и в том числе и церквами на Дальнем Востоке, который еще не был занят большевиками. Было нетрудно всех объединить, потому что митрополит Антоний пользовался таким большим авторитетом среди всех епископов, и они охотно отозвались, и не было ни у кого из них сомнений в том, что, конечно, заграничную церковь должен возглавлять никто иной, как только он, как старейший из всех русских епископов. Дальнейшее устройство было довольно трудно, потому что довольно скоро начались и центробежные движения в церкви, но митрополит Антоний продолжал всегда стараться проявлять, возможно, больше любви для объединения людей, и, несмотря на трудности, все-таки русская зарубежная церковь продолжала существовать и существует до сих пор. Мой собеседник, епископ Григорий Грабе, в течение многих лет лично знал митрополита Антония Храповицкого. По моей просьбе он вкратце рассказал, каким он его помнит. Митрополит Антоний был человек, прежде всего, невероятно большой любви к людям. Любви и сострадания к ним. Когда
он был в России еще, я знаю это по воспоминаниям Почаевской лавры, то он почти все свое содержание раздавал нуждающимся и в особенности студентам. Он был человек постоянной молитвы, но вместе с тем он был человеком очень остроумным, ценил остроумие, и поэтому разговор с ним никогда не был слишком тяжел для кого бы то ни было. Он был невероятно предан России. Когда он говорил об революции, об страданиях, которые обуревают Россию в настоящее время, то он постоянно плакал. Без слез говорить о страданиях русского народа было ему трудно. В богословии основная черта его была ясность выражения, глубокая вера в церковь, ее единство, в то, что все, что в церкви есть, все то и заслуживает нашей веры и всегдашнее исполнение. Но вместе с тем его острая мысль проникала во многие догматы и способствовала их выяснению. Он очень был живой в смысле своих интересов, поэтому немало внимания он уделял как будто бы и светской литературе. Например, он очень любил и много читал и изучал Достоевского, писал много в ответ на труды Владимира Соловьева, очень хорошо знал русскую литературу вообще и следил за новейшей литературой тоже. Вообще он отличался большой живостью ума и всегдашним интересом ко всему окружающему. Митрополит Антоний Храповицкий закончил свой жизненный путь изгнанником в Югославии в 1936 году. Окончим наш отшик словами известного церковного историка Антона Карташова, который в письме митрополиту по случаю 50-летия его пребывания в священном сане, в частности, писал: «Вы человек с душой огромного, почти сверхчеловеческого калибра. Дело не в талантах только ума и культуры, а в чрезвычайной широте и зоркости сердца, властно охватывающего людей подобно тому, как охватывает их родительская любовь, мать природа, сила красоты или сила церковного богослужения. Взирая на пламенеющий костер любви в вашем широком святительском сердце, я не могу не лобызать его с дерзновением духовного сына, укрепляемого вашим влекущим образом всецелой преданности Господу Иисусу Христу и Его Святой Церкви в плоти нашего русского родного православия».